Приехал домой в 3 часа ночи с букетом цветов. Говорит, что соскучился. А у самого ключи от чужой квартиры в кармане. Он приехал ко мне в 3 часа ночи с букетом цветов, потому что соскучился. Мы решили, что каждый платит сам за себя в ресторане. Это он так мстит, что я его заначку потратила на новые двери от Браво. Кстати, стильные полотна. Рекомендую. Мы до сих пор живем с мамой, но она у него мировая женщина. Мы до сих пор живем с мамой. Она у него мировая женщина. Весь мир только вокруг нее и вертится. То обои поклеить, то стены покрасить, то кран поменять, то двери новые поставить. Хорошо, что у Браво цены адекватные, а то бы разорились давно.